выехали из Граса. Едем на юг, на Марибор. Это такой городок в Словении. И потом на Любляну. Это еще едем по Австрии. Вроде бы въехали в Словакию. Давайте, извиняюсь, Словению, какую Словакию, блин. Ой, никогда не путалась и страны, но оговорился просто. Словения, конечно. А сам этот проезд я решил не снимать, поэтому выключил видос на всякий случай, мало ли. Славянских краевидов. КФЦ видно. На Любляну. Интересное решение. И неплохо выглядит. Так, мой первый славянский тоннель. Неплохой. Гладенький. Лапка прошел, а вон еще один.